Всем привет! Сегодня хочу показать, что бывает, когда кровля сделана плохо. Зданию 6 лет, еще никто не успел толком заехать, и вот такое мы можем здесь наблюдать. Весь потолок, арка на полу, все протекает, все затопило, на электрику, на розетки. Кровля — это очень важный элемент здания, и ему необходимо уделять внимание. И это точно не то место, где нужно экономить. Вот что бывает, когда экономят. И мало того, что здесь нужно будет делать ремонт, так и надо будет переделывать всю крышу. И здесь уже получается 3 цены. Можно было изначально сделать чуть-чуть дороже, но хорошо, не экономив на этом. И вот такого вот не получать. Поэтому обращайтесь к профессионалам и будьте спокойны.